Всем добрый день! Сегодня у нас прямой эфир. Это третий эфир по теме «Как найти работу». И сейчас у нас присоединится наш спикер. Это Ольга Крутских, мы ее ждем. Вот она уже. Так, сейчас присоединяем. Так, Маша, всем добрый день. Спасибо, что присоединились. О, Ольга в прямом эфире. Ольга, приветствую тебя. Ир, меня слышно? Видно? Да. Уважаемые слушатели, сообщите нам, пожалуйста, плюсиками, слышно нас или видно. Мы готовились, старались, и сейчас будем делиться опытом. Так, ну что, сегодня начинаем третью нашу встречу на тему «Как найти работу». Мы ее назвали «Мелочей не бывает» и «Как произвести хорошее впечатление без слов на собеседовании». Ну, когда мы готовились, я тут вспомнила про свои прохождения собеседований, вспомнила про необыкновенный концерт, там, где конферансье озвучивал Герд. И когда он представлял одного известного певца, то так прокомментировал этот конферансье, что для того, чтобы хорошо петь, нужен известный навык, большая уверенность в себе, а если есть хороший голос, так это только в плюс. Я взяла себе на вооружение и, собственно, навык и уверенность в себе это главное, на мой взгляд. А если вы устраиваетесь не в консерваторию, то плюс будут ваши знания и опыт. И сегодня мы поговорим о том, как без слов, за кадром, за словами, как построить хорошее впечатление о себе, как показать так, чтобы вы уверены, чтобы произвести хорошее впечатление на рекрутера и будущего работодателя. Оля, тебе слово. Ир, спасибо за представление. Но прежде чем начать, я, если позволишь, напомню себе о том, о чем мы говорили на двух предыдущих эфирах. В первый раз мы говорили о 5 психологических ошибках при поиске работы, а это подспудное нежелание работать, может быть, неосознаваемое, подсознательное, или слишком сильное желание работать, или завышенное требование от соискателя к работодателю, или мы не знали, как назвать это свойство, желание получать больше, чем отдавать со стороны соискателя. И говорили о неумении продавать себя на собеседовании. На втором эфире, если ты помнишь, мы с тобой говорили о знании технологий и об умении использовать эти технологии. Мы говорили о том, как важно подготовить ответы на те вопросы, которые с большой вероятностью будут заданы. Это такие вопросы, как «Расскажите о себе», «Опишите ваши сильные стороны». Мы говорили о том, как ответить на вопрос «А каковы ваши слабые стороны?». Такие вопросы тоже часто задают рекрутеры. Обязательно нужно подготовить ответ на вопрос, почему вы меняете работу, ваше самое большое достижение. И мы говорили о принципах поведенческого интервью, которыми пользуются рекрутеры при собеседовании. И мы говорили о том, почему очень важно знать об этих же принципах и соискателю тоже. Вот таким образом. Название сегодняшнего эфира ты придумала, оно прекрасно, мелочей не бывает. И мне кажется, что есть смысл поговорить о тех, может быть, неочевидных вещах, но тех, которые совершенно точно влияют на то, как воспринимает наш собеседник. Ну, давай прямо начнем с практики. Ну, вот человек приходит на собеседование. Я беру свою практику, в данном случае рекрутера. Человек приходит на собеседование в назначенное время. Его встречает ассистент, провожает в переговорную комнату, предлагает чай, кофе, извещает об этом меня. Я иду в переговорную комнату, здороваюсь с соискателем, и в течение буквально первых нескольких минут у меня складывается о нем какое-то впечатление. Ты знаешь, я вспоминаю, ты организовывала дискуссию у себя в Инстаграм, по-моему, о том... В Фейсбуке это площадка для бизнес-руководителей. Совершенно точно.
Мгм. Вот, и ты задавала вопрос тем, кто участвовал в этой дискуссии, а что, на ваш взгляд, влияет на то, как тебя воспринимают и какие бывают ошибки на собеседовании. И я помню, что один из тех, кто участвовал в этой дискуссии, ответил: ну, не нравишься ты мне. Ну вот, на Это было, самом... это нет, это было в нашем предыдущем эфире, по-моему, во втором, когда задали вопрос, да, про впечатление, и сказал, что ну не нравишься ты мне. Но, Ир, согласись, что так бывает. Ну, не нравишься ты мне. Но вот под этим «ну, не нравишься ты мне» все-таки есть некая подоплека. И можно разобрать вот то, почему человек производит такое впечатление. Ну, не нравишься ты Мгм. мне. Ты знаешь, в бизнес-этикете есть несколько таких основополагающих правил, принципов, на которых этот бизнес-этикет, собственно, и базируется. И все эти принципы, на самом деле, они базируются не на чем-то умозрительном, они базируются на здравом смысле. И вот один из главных таких принципов – это принцип устойчивости первого впечатления. Мгм. Дело в том, что в механизме формирования первого впечатления несколько составляющих. 60% это визуальные компоненты. Это, ну, то, как мы оцениваем мимику человека, там, движение тела, его осанку, его жесты, его одежду, наконец. 30% это вокальные компоненты или то, как мы говорим. Не то, Мгм. что мы говорим, а то, как мы говорим. Это скорость там, речи, интонация, это громкость, ударение, ритмика. И только 10% это вербальные компоненты. Это то, что влияет на первое впечатление. Это Мгм. смысл первых 10 слов или там нескольких десятков слов первых, которые говорит человек, сидящий перед нами. Ну, вот это называется принцип устойчивости первого впечатления. На эту тему 1000 поговорок есть, у вас никогда не будет второго шанса создать первое впечатление. Нужно несколько минут для того, чтобы создать первое впечатление. И если оно негативное, вся жизнь для того, чтобы его исправить, и так далее, и так далее. Дело в том, что мы все люди, мы все используем визуальный оценочный метод. То есть то, что мы видим в первую очередь. Мгм. Вот ты знаешь, в моей практике были абсолютно реальные ситуации, когда неопрятный внешний вид, немытые волосы, отсутствие привычки пользоваться дезодорантом точно влияли на мое решение, взять или не взять человека на работу. Оль, ты А, знаешь, вспомнила сейчас, извини, я тебя перебью. Вот самое-самое первое собеседование, когда я устраивалась в одну из крупнейших фармацевтических мгм, компаний, я готовилась там, надела костюм, белую рубашку, в общем, добиралась. Это где-то, я помню, на Новинском бульваре у мгм. них был офис. И вот прежде, за 15 минут, прежде чем мне зайти в дверь, вдруг через дорогу проезжает машина шикарная, обдает меня с ног до головы грязной водой. Я как раз раскрыла пальто, так бежала из метро, и вся моя белая блузка была в пятнах. И ну вот я связываю неудачу на этом собеседовании, хотя это был практически последний этап. То, что у меня было на блузке пятно, я комплексовала, все перезабыла. И вот сейчас пришла в голову эта история. И, конечно, она была на самом видном месте, и мне казалось, что мои собеседователи на это как раз смотрели. Ир, это важно, безусловно, но я бы все равно не абсолютизировала эти вещи. Ты согласна, что это только часть того, Мгм. что влияет на впечатление о тебе, но, безусловно, очень важная часть, поэтому на это, конечно, стоит обращать внимание. Ну, в частности, одежда. Но абсолютно точно, что многое из того, что я хочу сказать, я могу выразить своей одеждой. В общем, существует несколько особо важных зон в облике человека. Это так называемая там, VIS, Very Important Zone. Мгм. Это верхняя зона, это прическа. Это чисто вымытые волосы. Если это распущенные волосы, то они не должны быть ниже плеч. Если волосы большей длины, то лучше их собрать в какую-то прическу. Это лицо, это дневной макияж, это неяркая помада. Это одна из зон, верхняя зона. Центральная зона – это основание шеи, на что тоже подсознательно, неосознанно обращают внимание. Это, ну, для мужчин в этом случае исключаются
очень яркие расцветки галстука или какие-то украшения на мужской шее. Но мы сейчас говорим о наших бизнесах, о тех бизнесах, в которых мы работали. Это медицина и это фармацевтика. Согласна? Да, ну, про Потому что, галстуки. Да, извини, я тебя перебила, да, потому что очень чувствительная тема. В свое время, когда прошла тренинги по бизнес-этикету, рассказала ага, дому, мужу и сыну, и вот у них мгм, появилось увлечение покупать и носить галстуки. Ну и, конечно, появились в гардеробе такие галстуки, как золотой, я помню, из Штатов привезла со стрекозами такой, и красный галстук. И вот помню, что мы как-то обсуждали, стоит ли надевать расцветки галстука такой, как золотой и красный на интервью, на собеседовании. Как ты вот можешь прокомментировать именно такой момент? Ир, сейчас я Расцветка. прокомментирую это, но прежде я все-таки про нижнюю зону еще скажу, это обувь. Хорошо. Ну, чтобы не разрывать Да, наше хорошо. целостное впечатление. Мгм. Итак, это три зоны. Это прическа, ну, то, что на голове и на лице, это средняя зона, и это нижняя зона, это обувь. И обувь, ну, как минимум чистая и соответствующая всему облику человека. Ну, а возвращаясь к твоему примеру с золотым галстуком и там, красным галстуком, знаешь, существует несколько стилей в бизнес-этикете, и один из стилей, я прошу прощения, Мгм. это official стиль, это консервативный стиль или стиль для влияния он Мгм. называется. Официальный стиль. Что он предполагает? Он предполагает деловой костюм для женщины. Вообще это всегда костюм. Для мужчины это костюм темного цвета с белой рубашкой. Это официальный стиль. Это стиль для влияния. Для женщины это деловой костюм. Про цвета можно поговорить отдельно. И этот стиль он, может быть, создает некоторую дистанцию между собеседниками, но он усиливает влияние того, кто так одет. Есть стиль unofficial. Unofficial – это стиль для взаимодействия. Он создает более дружелюбную или расслабленную атмосферу при взаимодействии, с одной стороны, но с другой стороны он и уменьшает твое влияние на собеседника. Есть стиль там casual, это свободный стиль, там функция которого показать наличие творческого потенциала. Он не годится в принципе для наших бизнесов и для собеседований в этих сферах. Но, наверное, он годится для какого-нибудь дизайнерского бизнеса, может быть. Есть стили, про которые в последнее время появилось, лет 10 назад говорят smart casual или business casual. Это одежда для ежедневной работы, она не годится для первых встреч. Или одежда для взаимодействия. Поэтому, если возвращаться к твоему вопросу о галстуке, то в качестве рекомендаций для собеседования, конечно, я опять говорю только о наших бизнесах, рекомендуется либо стиль official, либо стиль unofficial. И золотой галстук исключен в этих стилях. Но на самом деле но это важная вещь. Ты знаешь, я вспоминаю наш первый с тобой эфир, и я вспоминаю тот фидбэк, который нам дали наши участники нашего разговора с Мгм. тобой. И они все оценили меня как человека, Большой босс, сказали. сказали, большой босс, сказали, э, слишком официальный стиль. Ты знаешь, ты вспомнишь, как я была одета? На мне был темный пиджак и Да, белая рубашка. Я не... резкий контраст, прям самый-самый резкий Значит, контраст между цветом рубашки и пиджаком. это вот и есть стиль official. Я не хотела создавать такого впечатления, потому что мы предполагали вот такую беседу, как сейчас. Но это был мой первый прямой эфир, и я не знала, как себя одеть. Я одела привычную для себя одежду. Это очень хороший пример, вот, который показывает то, как тебя воспринимают. Поэтому сегодня я более casual, так как у нас эфир из дома. Оль, а если А, сразу дать совет, вот как можно было именно сочетание для женщины пиджака и рубашки по цветам, как сделать так, чтобы более доверительные отношения создать, чтобы более мягкое впечатление произвести? Какие должны были быть сочетания цветов?
Но, Ир, значит, если мы говорим о стилях, мы определились, что в наших бизнесах максимально приемлемый стиль – это official или unofficial. Кстати, unofficial, я не знаю, сказала я об этом или нет, он предполагает меньший контраст между костюмом и блузкой, или костюмом и рубашкой у мужчины. То есть это может быть не белая рубашка, а синяя, или серая, или голубая. Ну, ты знаешь, психологи ведь считают, что цвет также влияет на восприятие. Можно относиться к этому как угодно, но они так считают, и, наверное, в этом есть некий здравый смысл. Ну, в частности, темно-синий цвет, он предполагает создание эмоциональной теплой атмосферы. Красно-оранжевый цвет – это свидетельство завоевательского, предприимчивого духа. Красный – это что это? Жизнь, это энергия, это агрессивность, это победа. Синий-зеленый – это ясность, безопасность. Желтый цвет – это модернизм, там, будущность, развитие и так далее. Ну вот каждый это может найти, посмотреть для себя, но если возвращаться вот к твоему вопросу и к рекомендациям, то, на мой взгляд, пожалуйста, темно-синий, голубой, сине-зеленый, они точно создадут благоприятную атмосферу на собеседовании. Ну а дальше каждый делает свой выбор сам. Ну, большинство наших слушателей женщины. Скажи, вот что ты порекомендуешь? Можно, например, надеть блузку без пиджака? И тоже какой выбрать цвет лучше? Ну, например, белый, я знаю, что цвет убеждения или такое, что тоже цвет доверия. При этом, например, если темную юбку надеть, то будет резкий контраст. Некоторые говорят, что вот как выглядит, как, ну, например, банковский служащий или официант. Вот как для женщин, какие ты бы дала рекомендации по сочетанию цветов, блузки и юбки? Ир, ну здесь тоже выбор каждого, здесь нет каких-то строгих рекомендаций. Есть тренды, о которых я сказала, есть направления. Пожалуйста, это может быть какого-то теплого цвета блузка и соответствующего цвета, но более темная по цвету юбка. Пожалуйста, это могут быть и коричневые, и бежевые цвета. Но я уже сказала, что если верить психологам, то синий, синий-зеленый, вот эти оттенки, они максимально хороши для того, чтобы создать атмосферу. С одной стороны, дружелюбную атмосферу, ну, на собеседовании, с другой стороны, не уменьшить своего влияния на собеседника. Можно быть одетым и строго официально, но на самом деле ведь все зависит от обстоятельств. И знаешь, что важно подчеркнуть, наверное, говоря об этом еще, что важно учитывать еще один важный принцип бизнес-этикета. Принцип бесполого общества. Он так и называется. Ну, считается, Интересно. что в бизнесе важны статусные различия, в первую очередь. Принцип бесполого общества не предполагает, что мы перестаем быть мужчинами и женщинами. Вовсе нет. Но он предполагает, что не должна быть излишне подчеркнута наша сексуальность. Ну вот что негативно точно влияло на меня, когда я была на позиции человека, который принимал решение, взять или не взять человека на работу. Это там большое декольте, это чересчур короткая юбка, это очень яркий макияж, там, слишком алая помада. Это правда оказывает негативное влияние на вот это решение о выборе кандидата на позицию. Поэтому ну, я бы рекомендовала, знаешь, следовать вот этим глобальным вещам, глобальным принципам. Принцип бесполого общества, пожалуйста, не подчеркивайте излишне вашу сексуальность. Это касается в том числе и обуви. Ну, слишком открытые босоножки или открытый носик у туфель считается неприемлемым для стиля official и unofficial. Это должны быть туфли с закрытыми носами или не босоножки. Ну а дальше, ну, все диктует еще и обстоятельства, и та компания, в которую ты пришел, и культура той компании, в которую ты пришел. Ну, да, еще про обувь хотела спросить. Высота каблука. Вот какую ты бы порекомендовала? То есть, понятно, закрытый носик, и желательно, может быть, задник обуви. И еще для женщины какая высота каблука будет, например, оптимальной для того, чтобы произвести хорошее впечатление? Ир, Мы у меня все, нет
все такие Я понимаю. детали проговорим, это важно. Ира, ты знаешь, я бы так сказала, принципы делового этикета, они, и в частности, вот эти два стиля, про которые, как рекомендуемые, я говорю, для собеседования, official и unofficial, они исключают что-то экстра, что-то сверх. Поэтому я бы, знаешь, ответила на твой вопрос так. Я не могу точно в сантиметрах рекомендовать, какой каблук должен быть, но я точно могу не рекомендовать высоту каблука 18 сантиметров. Значит, еще раз, все должно быть, ну, как бы умеренным, если можно так сказать. Ничего экстра, ничего сверх. Это хороший тон. Да, как говорили древние, est modus in rebus, все хорошо в меру. Будем следовать их Абсолютно. рекомендациям. Да, А, совершенно Ну, точно. Но Оля, ну, понимаешь, я хочу сказать пару слов еще в защиту нас, женщин, понимаешь, хочется себя украсить. Вот даже я надела вроде простенькую кофточку, тут такие вот пришитые бусинки. Скажи, вот по поводу украшений, например, какие украшения может женщина надеть на собеседование? Ведь украшения надеваются для того, чтобы тоже произвести впечатление на собеседника, как бы себя продвинуть, продать. Вот, что ты можешь по этому поводу сказать? ну, громадное колье с большими бриллиантами я советую не надевать. Опять же, если при этом я Скажут, тебя что абсолютно... вам не нужна работа, раз вы носите такое колье. Точно. Но я тебя понимаю прекрасно, и рекомендация здесь я бы дала следующее. Это должны быть комплектные украшения, не вычурные украшения. Комплектное, выполненное может быть из одного металла. И опять, если это бижутерия, то пусть это будет не дешевая или не пляжная бижутерия, а какая-то дорогая, уместная для данной ситуации, поскольку это еще один принцип бизнес-этикета, принцип уместности. Если ты пришел наниматься на работу в дизайнерскую какую-то компанию, то, наверное, те вещи, о которых я говорю, они не обязательны. Но если ты пришел наниматься на работу в компанию, занимающуюся медициной, это больница, это Мгм. фармацевтическая компания, то те вещи, о которых я говорю, они учитываются, они влияют. Поэтому еще раз о украшениях. Не вычурные, не слишком большие. То, что соответствует ситуации. Выполненные, комплектные, выполненные из одного металла. Но, безусловно, они могут быть. Спасибо большое. Ну что, Ну, ты да, знаешь, да. я хочу сказать только одно. Это абсолютно непреложные истины, абсолютно простые истины при этом. Нет такой одежды, которая была бы нейтральной. И все, что я надеваю, оно представляет мой выбор, и оно говорит обо мне. Вот это вот тоже такие истины, которые, ну, непреложны. Их нужно знать, и им нужно следовать и действовать в соответствии с обстоятельствами. Но совершенно точно то, что опасно для карьеры, это вот не обращать внимание на те очень важные зоны, про которые я сказала. Кроссовки или ботинки типа «Прощай, молодость» точно неуместны совершенно. Забывать о правилах гигиены, не пользоваться дезодорантами, антиперспирантами тоже очень важно. Духами пользоваться можно, но пусть это будут не те духи, которые убивают наповал. Принцип уместности, принцип умеренности – это очень-очень важно. Ир, следить за растительностью на голове, на лице, следовать тенденциям моды, наверное, стоит. Но мы поговорили об одежде сейчас, но ты согласна, что это только часть вот, того, что оказывает влияние на создание первого впечатления. А еще ведь важны Да, жесты, важна мимика, важна она осанка, важны осанка. движения. Да, вот это Да, тоже все тон и очень-очень темп важно. речи. Знаешь, Да. когда Сократ проходил собеседование, он говорил: заговори, чтобы я тебя увидел. Или он, когда проводил собеседование. Вот, когда люди говорят, они еще используют жесты для того, чтобы произвести впечатление на собеседника и подчеркнуть значение своих слов.
Вот. Поэтому я хотела рассказать про жесты, согласно сценарию, который мы с тобой готовили. Вот. Ну что про жесты? Хочу сказать, что жесты, они могут и как помочь произвести благоприятное впечатление, так и его и испортить. Вообще жесты различают 4 видов. Первый жест, который нам может помочь, это жесты, так называют иллюстраторы. Ну, например, когда вы говорите о том, что какие у вас достижения, или, например, вы перевыполнили план, или повысили мотивацию сотрудников, то можно сделать такой небольшой жест, вот повышающий, как будто вы говорите, и собеседник, он уже считывает, помимо содержания ваших слов, он считывает информацию о вашем жесте. И очень важный момент, что жесты должны быть достаточно сдержанными. Они должны не быть таких вот растопыренных пальцев, не поднимать выше уровня глаз, тем более не махать руками, вот как сейчас я делаю, очень неприятно, это перед лицом собеседника. Следующий жест, который может помешать уже благоприятному впечатлению, это так называемые жесты-адаптеры. Жесты-адаптеры, они помогают нам сохранить уверенность. Это делается непроизвольно. Ну, например, там, почесывание уха или вообще что-то, какие-то почесывания. Любые манипуляции вокруг нашего лица, вот так вот, например. Этот жест вообще символизирует, что вам становится скучно. Вот такой жест, если вы прикладываете вообще вокруг рта, вводите своими руками, он часто дает собеседнику понять, что, может быть, вы говорите неправду. А рекрутеры, они опытные психологи, и поэтому они могут это считать. И ваши слова, задать дополнительные вопросы и как-то негативно воспринять ваши слова. Поэтому очень важно за жестами следить. Тоже это тренировка, еще раз, для того, чтобы эти непроизвольные жесты не возникали, дома важно потренироваться. А я помню еще, как рекомендовал Станиславский, это было описано у Булгакова в театральном романе. Для того, чтобы слова звучали убедительно и без жестов, он заставлял Станиславский своих актеров, чтобы они репетировали роль, сидя на своих руках. Вот они сели на руки и так рассказывали. И таким образом им удалось только с помощью интонации речи добиться впечатления на зрителей. Ну и помимо жестов, очень важный момент – это осанка. Сейчас я стараюсь распрямить плечи. Очень важно это сделать. Как это сделать? Для того, мне советовала моя тренер по фитнесу, это надо встать устойчиво на обе ноги, распределить вес, вот так немножко подкрутить, как она говорит, таз вперед, тогда расправляются плечи, разводятся лопатки, значит, углы их, и у тебя создается впечатление, осанка выравнивается, что ты уверенный в себе человек. Единственный момент, что ты, когда начинаешь говорить, особенно если ты думаешь над своими словами, то плечи вот так вот вперед наклоняются, и тоже очень важно, когда тренируешься, проговаривать текст перед зеркалом или перед экраном смартфона, себя записывать, чтобы держать плечи. Ну, и, естественно, когда плечи распрямляются, еще повышается, поднимается лицо. А лицо, оно, как говорится, там глаза находятся, скажу эту банальную вещь, а глаза – это зеркало души, и взгляд, он всегда рождает отношения. Что по поводу взгляда рекомендуют рекрутеры, очень важно взгляд, смотреть в глаза, но не сверлить взглядом, потому что это раздражает, а посмотреть на несколько секунд в глаза и взгляд отвести. Тогда будет благоприятное впечатление. И очень важный момент – это улыбка. Очень важно, чтобы улыбка была не как американская, 32 зуба, особенно если их 32 нет, вот, то улыбка должна быть просто такая небольшая. И мне очень тоже понравилось у Довлатова. Там был один отставной майор, он пользовался большой популярностью у женщин. И прежде чем вот ему женщина понравится в транспорте, прежде чем знакомиться, он придавал лицу выражение усталой доброты. Вот это выражение усталой доброты, во-первых, оно благоприятное впечатление на собеседника производит,
а второе, оно показывает, что человек ты опытный и уверенный в себе. Вот то, что я хотела сказать про жесты, осанку и выражение лица. И нам тут в комментариях пишут, очень интересно. Ага, вот я тоже Спасибо, хотела да, Лена. относительно комментариев. Смотри, кто-то пишет и абсолютно правильно пишет. Нужно быть естественным, самим собой и ничего из себя не строить. Ты о каком комментарии хотела поговорить? Да, про него. Да, про него. Э, Ну, Не строить, это тяжело. Ир, я соглашусь с тем, что пишет этот человек. Безусловно, нужно быть естественным и, наверное, ничего из себя не строить, хотя я не понимаю, что вкладывается в этот смысл. Но если естественным для человека не мыть голову, не пользоваться дезодорантом, не следить за обувью и за растительным для лица, то мне кажется, что такому человеку стоит прислушаться вот к тем вещам, о которых мы говорим. Они, безусловно, важны, и они, безусловно, влияют на то, как тебя воспринимают. Это абсолютная характеристика вот того, с чего мы начали. Ну, не нравишься ты мне. Поэтому, ну, опять же, это все вопросы коммуникации. Мы уже говорили о том, что при любой коммуникации нужно пройти как по лезвию ножа, потому что это искусство, потому что нужно не свалиться ни в одну, ни в другую сторону. С одной стороны, нужно следовать тем правилам, о которых мы сегодня говорим. Это, безусловно, так, им нужно следовать. С другой стороны, нужно быть естественным. Поэтому, как в любом искусстве, здесь нельзя ни неда, ни нельзя ни пере. Здесь нужно пройти посерединке. Но то, что... Ну, давай вот сейчас поговорим еще о других составляющих первого впечатления, которые важны. Я вначале сказала, что 30% того, как тебя воспринимают, составляют вокальные компоненты. Вокальные компоненты – это то, что называется экстралингвистика. Это она определяет отношение к говорящему. Это то, не что мы говорим, а то, как мы говорим. Это и скорость, это и интонация, это и громкость, это и ударение, это и ритмика. Ну, Ир, нам только кажется, что мы слышим только слова. На самом деле мы слышим гораздо больше. И если в речи допускаются ошибки, если слова путаются и повторяются, если фразы строятся неуклюжим образом, если они не заканчиваются ничем, обрываются на полуслове, это выдает неуверенность в речи. И это точно, совершенно оказывает негативное влияние на собеседника. Но я могу сказать про себя. Для меня это важно. Вот когда я была на месте человека, принимающего решения о приеме на работе, для меня это абсолютно точно важно. Поэтому, вот когда такое происходит, люди подсознательным образом, они раскрывают свое состояние неуверенности в себе, может быть, и свои намерения они тоже раскрывают таким образом. Поэтому экстралингвистика, не только то, что мы говорим, но и то, как мы это говорим, она важна невероятно. И в этом смысле я бы посоветовала найти приятное звучание вашего голоса. Что это означает? Я знаю, что ты сейчас спросишь, что это? Это как это, и что это, и как это. Конечно, потому что у нас же практические советы. Мы не просто говорим теорию, или как мне говорят, у вас академический стиль. Это значит одна теория, а где практика? У нас практика тоже есть. Но, ты знаешь, а без теории не обойтись. Потому что это нужно знать, а дальше уже выбор человека использовать это, не использовать. Ну и тогда и результаты могут быть такими, а могут быть иными. Ну, давай мы поделим, вот раз и мы говорим о голосе, на приятный и неприятный. Приятное звучание вашего голоса и неприятное звучание вашего голоса. Монотонный голос – это приятно? Нет. Безусловно, нет. Тональность должна меняться. Одна из характеристик. Нормальная скорость речи должна быть. Речь не должна быть слишком быстрой или слишком медленной. Кстати, давай мы зададим сейчас вопрос тем, кто участвует в нашей с тобой беседе, что, по их мнению, нормальная скорость речи. Сколько слов в минуту в русском языке в норме считается нормальной скоростью речи?
Уважаемые участники эфира, напишите, пожалуйста, в комментариях, по вашему мнению, сколько слов в минуту нормальная скорость речи, которая производит приятное впечатление. Так, пока не Но пишут. пока не пишут. Но, Ир, хорошо, по-твоему, нормальная скорость речи? Ну, у меня была версия, например, 80 слов в минуту. Ты знаешь, для меня было открытием в свое время, это было достаточно давно, что нормальная скорость говорения в русском языке составляет 120 слов в минуту. Много, Да кажется, ты да? что, мне кажется, что это вообще тараторит так, что не успеешь и за смыслом речи. Ир, ну, чтобы не быть голословной, пусть каждый зайдет в интернете, там есть специальные тесты для определения скорости. О, кто-то написал, Наталья Василенко написала 60. 60-100 слов в минуту. Наталья, это слишком медленный темп речи. Еще раз говорю, что для меня это самой было открытием, но я много-много-много раз проверяла это, и каждый может это сделать, зайдя в интернет, найдя определенный тест, прочитав его за минуту и определить свою скорость речи. В русском языке нормальная скорость говорения – это 120 слов в минуту. От 110 до 130 слов в минуту. Ну, у меня какая скорость речи? У Ну, я меня думаю, что до 120 ты говоришь быстро. Ир, вот для меня характерна либо нормальная скорость речи, либо чуть быстрее, чем норма. Да, это особенности моего говорения, моего стиля. Действительно, я так говорю. Поэтому, ну, опять, мы говорим о приятном и неприятном звучаниях нашего голоса. Мы сказали, что он не должен быть монотонным. Это должна быть нормальная скорость говорения, громкость. Это тоже очень важно. Она не должна быть слишком тихой, наша речь, но и не чересчур громкой. Должно быть отчетливое произношение. Вот неразборчивое отношение, это приятно? Нет, неприятно. Поэтому надо вот такие упражнения делать перед началом собеседования. Ну, чтобы никто не видел, конечно. Но, Тогда разминается рот и четче произносятся слова. но отчетливое произношение – это точно совершенно важно. И просто на эти вещи нужно обратить внимание. Энергичный голос или неуверенный голос – это тоже характеристики, то, что относится к экстралингвистике. Психологи считают, что лучше воспринимается низкий тембр голоса, чем визгливый голос. Спокойный голос – это приятное звучание вашего голоса. Напряженный голос – это менее приятное звучание вашего Оля, голоса. я вспомнила про низкое звучание голоса. Помнишь, когда ты готовила тренинг по телефонным переговорам? Я тоже там принимала участие, и мы с тобой взяли фрагмент из «Неуловимых мстителей», как сделать голос более низким. И там, когда пела Чурикова. белокорая Жази, да, она снова Молодая хмурое Чурикова. утро, и она отпускала подбородок ближе к грудной клетке, и от этого тембр голоса он становился более низким. И тогда там все вокруг белогвардейцы, они смотрели на него такими влюбленными глазами, потому что у него голос такой сексуальный оттенок приобрел. Ир, ну еще раз, все верно. Низкий тембр голоса воспринимается лучше, чем слишком высокий или визгливый. Но здесь опять я хочу обратить внимание на слишком, потому что у каждого из нас, безусловно, есть свой тембр, есть естественная для себя самого скорость речи, есть нормальная тональность, но на самом-то деле это все вопрос тренировок в том числе. И, ну, если опять же говорить о приятном, неприятном звучании голоса, то интонационные вещи, они тоже очень важны. Но ты согласна, что любую, вот возьмем любую нейтральную фразу, ее можно сказать по-разному. Ну, возьмем, Ну как вот, допустим, давай. ну, я не знаю, Игорь Смирнов не появлялся на работе. И эта фраза, она может быть произнесена ведь совершенно разноинтонационно. Она может быть произнесена с чувством утверждения. Игорь Смирнов не появлялся на работе. Она может быть произнесена с вопросом.
Игорь Смирнов не появлялся на работе? Она может быть произнесена с удивлением. Игорь Смирнов не появлялся на работе? По секрету, Игорь Смирнов не появлялся на работе. С возмущением. Игорь Смирнов не появлялся на работе. С чувством глубокого удовлетворения. Игорь Смирнов не появлялся на работе. То есть это вопрос тренировки, но просто я хочу сказать, что несмотря на то, что у нас естественный стиль говорения, в том числе у каждого, на эти вещи стоит обратить внимание, когда ты готовишься к собеседованию и когда ты, собственно, его уже проходишь, это собеседование. Потому что это точно, это вот те самые 30% составляющих первого впечатления, вот эти вокальные вещи, Компоненты, да. вокальные компоненты. Абсолютно точно. Ну, вот что я хотела сказать об экстралингвистике, о ее важности. Ну, и помнишь, тоже мы как-то обсуждали по поводу экстралингвистики, что туда относятся такие моменты, когда хмыканье, предположим, плюпанье, вот, ну, хлюпанье, может быть, люди не будут использовать, но тем не менее хмыканье. Игорь Смирнов не появлялся сегодня на работе, потому что это может абсолютно дать другое значение, что вот такие даже не слова, не интонации, а дополнительные звуки, которые могут или, ну, скорее всего, перечеркнуть позитивное впечатление. Ир, ты очень-очень-очень хороший пример привела, потому что, ну вот опять же, я вспоминаю себя на месте рекрутера. Я могу сказать со стопроцентной уверенностью, что не допускаются интонации превосходства. Я здесь потому что я такой хороший. Если вы не возьмете меня на работу, то это ваши проблемы. И интонации безразличия, они не прощаются одинаково. Поэтому не зря же мы говорим о том, что вот эти интонационные вещи, они очень-очень важны. И ты привела очень хороший пример, который действительно показывает, как это важно, как это может быть воспринято. На эти вещи стоит обращать внимание. Спасибо, Оля. Тут вспомнилось тоже еще пример из жизни. Это потому, как, например, определять расстояние между собой и твоим собеседником. Вот я помню, только начинала работать в фарме, и мы как-то пошли именно на совместные визиты с моим руководителем, руководительницей. И там пока ждали в коридоре, я близко села от нее на стуле. На стульях там были поставлены. И я помню, почувствовала, как она напряглась и сделала мне замечание. Не надо так близко садиться, говорит, а ты знаешь, Ирина, о том, что существует социальное расстояние. Я говорю, что это такое? Она говорит, вот это первый урок тогда я получила, рассказала о том, что, например, расстояние между людьми, когда они чувствуют комфортно, составляет 1,20 сантиметров. Если это расстояние сократить между, например, начальником и подчиненным, если соискателем и рекрутером, то, скорее всего, может возникнуть негатив в отношениях. И поэтому очень важно об этом помнить. Даже особенно вот когда приходила на собеседование, часто бывает в таких вот небольших каморках, вот в рекрутинговых агентствах, там предлагают тебе выбрать стул, обычно, правда, рекрутер контролирует расстояние. При этом очень важно учитывать, как вы сами выберете этот стул, как вы это расстояние будете регулировать, что важно, вот этот 1,20 сантиметров ориентировочно, это расстояние держать, чтобы не вызвать неожиданный негатив. Ну, Ир, ясно, но здесь, наверное, больше рекомендации для рекрутера, поскольку соискатель чаще всего ставится уже в какие-то положения, рамки, задаваемые там рекрутером и компанией. Поэтому здесь, наверное, рекрутер в большей степени должен учитывать вот эти вещи, которые называются психогеография, это совершенно точно есть. Еще в идеале не нужно садиться друг напротив друга, а нужно садиться под углом друг к другу. Это все вещи, которые точно влияют на создание атмосферы беседы, с одной стороны. С другой стороны, в этом смысле соискатель очень часто уже в готовые условия ставится. И, наверное, здесь рекрутеру в большей степени следует учитывать эти вещи. Я могу что для соискателя сказать, что если соискатель в такие вещи поставлен, он сидит, например, напротив рекрутера, то есть между ними стол, и, значит, такая психогеография противостояния, что соискателю придется применить дополнительные усилия, чтобы произвести хорошее впечатление. Это тоже важно учитывать.
как, например, для прямого эфира или для каких-то выступлений по радио, по телевидению, актерам приходится вот на несколько процентов повысить свой эмоциональный накал для того, чтобы воздействовать на аудиторию. Так же и здесь. Как ты Мгм. прокомментируешь? Я с тобой соглашусь, что да, наверное, раз он поставлен уже заведомо в такие условия, то ему какие-то экстра усилия придется применить, использовать для того, чтобы произвести хорошее впечатление. И здесь, наверное, уже помимо того, о чем мы говорим сегодня, важны те вещи, о которых мы говорили в первом при нашем эфире прямом и во втором прямом эфире. Здесь важно быть подготовленным, важно быть тренированным. Ну и опять же, возвращаясь вот к этому комментарию, что нужно быть естественным, нужно быть самим собой. Да, безусловно, но самый лучший экспромт, как известно, это подготовленный экспромт. Поэтому даже для того, чтобы найти правильное, благоприятно воздействующее звучание своего голоса, все-таки лучше потренироваться. И потренироваться очень просто. Это нужно записать себя. Сейчас смартфоны у всех есть на диктофон, послушать. А лучше послушать самому, а лучше попросить обратную связь у посторонних людей, у людей извне, потому что особенно в первый раз люди очень часто неадекватно воспринимают свой записанный голос. А конструктивная обратная связь со стороны, ну, она точно помогает в достижении любых целей, в том числе при тренировке вот своих вокальных данных. Кстати, обратная связь, она поможет и повысить свою мотивацию, потому что обратная связь включает как рассказ о том, что получилось хорошо у человека и что можно улучшить. Таким Ну, образом, видит человек зоны для своего развития. ну это Кстати, точно. я Обратная про... связь – это то, что развивает человека. Это самый мощный инструмент ну, развития человека. всегда мне Да? приходит на ум такой пример, это как обратной связи, это, например, как в зеркало. Смотришься для того, чтобы накраситься. Попробуй накраситься без зеркала, и что получится, без Конечно. обратной связи. Вот. Ну, Я еще хотела сказать очень важный момент, который может повысить благоприятное впечатление. Он тоже относится к невербальным составляющим. Это хронимика или управление временем. То есть на собеседование, вот когда прийти на него, важно, что прийти за 15 минут до его начала. Это позволит, во-первых, привести себя в порядок, там, посмотреть в зеркало, все ли у тебя нормально, не растрепались ли волосы, не съехал, например, платок шейный или твои украшения, не размазалась ли помада. Вздохнуть, выдохнуть, успокоить дыхание и пульс, отрепетировать лицо еще. И плюс, если ты приходишь вовремя, то это всегда точность, вежливость королей производит крайне благоприятное впечатление на работодателя, потому что если ты говоришь потом, что ты человек целеустремленный или ответственный, вот ответственность в этом и проявилась, что ты пришел вовремя, и твои слова подтвердились делами. Ира, это еще один важный принцип, здравый принцип бизнес-этикета. Это принцип предсказуемости в различных бизнес-ситуациях. Вот он так звучит. Это означает, что я надежен, я постоянен, я не случайен. Я знаю правила, я знаю, как себя вести. Это важные вещи. Ты знаешь, мы сегодня вообще говорим о тех принципах, которые влияют на формирование первого впечатления о человеке, помимо смысла слов, которые он произносит. И они все важны, абсолютно точно. И все они в соответствии с правилами делового этикета. А между знанием и следованием правилам делового этикета и можно поставить знак равенства высокопрофессиональное общение. Собственно, задача соискателя – это создать впечатление о себе как о профессионале. Оль, к сожалению, скоро наше время эфира истечет, и нам Уже, хотелось бы дать, да, с тобой уже истекло. профессиональные комментарии, вот, не профессиональные комментарии, а чек-лист, прям человек, чтобы мог взять и пользоваться. Скажи, вот коротко, если подытожить, то что бы ты в этот чек-лист добавила?
Ну, что надеть? Раз, это костюм, это одежда. Мы говорили, что максимально приемлемыми и рекомендуемыми стилями являются стиль официальный или стиль unofficial. Это бижутерия, которая должна быть не дешевой и не пляжной. Это комплектные украшения, если мы говорили о них. Это прическа, это чисто вымытые волосы, это стрижка, либо собранные волосы, если их длина ниже плеч. Это дневной макияж, это умеренный парфюм, это вот то, что касается ну, таких очень-очень визуальных вещей. Угу. Мгм. Ты по поводу жестов, по Ну, поводу... по поводу жестов, жесты важно, чтобы они были умеренные, отрепетированные. Вот, по поводу выражения лица, то же самое, кстати, выражение лица для того, мы же не видим в зеркало, как оно выглядит. Для того, чтобы выражение лица было приятно для собеседника, внутренне важно быть заинтересованным в этом собеседнике. И тогда у тебя выражение лица станет таким, которым нужно. Ты слушаешь с интересом, тебе действительно рекрутер интересен и как человек, и как будущий, может быть, работодатель или сотрудник рекрутингового агентства. Это все отразится на лице. Вот я бы дала такую рекомендацию. Ну, а я Важно бы об еще этом помнить. продолжила про вокальная составляющая, я еще раз вот просто пробегусь, они точно-точно важны. Это тональность, это скорость речи, это громкость речи, обратить внимание, это энергичность речи, это тембр речи, это интонационные вещи. Я еще раз повторю, что абсолютно не прощаются интонации превосходства, интонации безразличия. Вещи как бы простые, но они требуют того, чтобы быть учтенными перед собеседованием. Ну, пожалуй, все. Спасибо. Спасибо, Оля, большое. Уважаемые слушатели, дайте нам тоже, пожалуйста, обратную связь, что для вас было интересного, нового, что понравилось, что вы хотели услышать еще. Ну, буквально пару слов из этих вопросов напишите, пожалуйста, в комментариях. Для нас это очень важно, потому что мы решили сделать этот эфир последним по поводу поиска работы. При этом, если от вас будут какие-то запросы, мы с удовольствием проведем еще. Да, Оля? Да, конечно. Ну, спасибо всем большущее, всем, кто присутствовал. А я смотрю, что достаточно много человек, людей к нам присоединилось к этой беседе. Это свидетельствует о том, что, на мой взгляд, что тема актуальна. И я думаю, что она будет актуальна все время. Ну, понятное дело, что сейчас коронавирус, что сейчас спад и так далее, но это тоже истина. За любым спадом все равно следует подъем. Поэтому Ну, welcome на наши следующие эфиры. следующий. Постараемся быть вам полезными. Всем удачи. Спасибо большое. Этот эфир я постараюсь записать, но, по крайней мере, он будет висеть в течение суток в моем аккаунте Инстаграма. И вы можете подписаться, зайти, посмотреть и написать еще какие-то, может быть, вопросы, комментарии. Наталья Василенко пишет комментарии очень активно. Наташ, спасибо тебе большое. Спасибо, очень полезная информация, актуальная тема. Спасибо за обратную связь. Да, спасибо большое, Наталья. И вот там Елена тоже написала. Спасибо большое. Вот. И Евгения тоже нам написала. Ну, до следующих встреч на те темы, которые окажутся актуальными для людей. Угу. Всего хорошего, до Спасибо. До свидания. свидания.